Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие и добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на вашего мужчину и узнаем, чего он не может себе простить. Какого поступка, либо поведения. Ну, поковыряемся в его голове, расспросим его, сделаем вызов и добьемся правды. Чего же он не может себе простить. Загадайте, пожалуйста, на мужчину и давайте посмотрим. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы ходят моими руками по рукам, потому что сейчас скрыто очень. Так, он действительно не может простить. Знаете, что-то он не может простить вам, а что-то не может простить себе. У него к вам тут серьезные какие-то претензии. Так, ну давайте разберемся с ним. Вот конкретно, что он не может простить сам себе. Девочки, вот у кого-то отыграется, что мужчина вас обидел. Обидел каким-то словом, каким-то действием, каким-то поступком. Он под воздействием чего-то это сделал. Но у кого-то отыграется, был пьян, да, тут алкоголь, либо какие-то вещества даже, возможно, не дай бог, конечно, ну, все в жизни бывает, под воздействием. У кого-то отыграется, что под чужим влиянием, то есть кто-то его накрутил против вас, он пришел и, как говорится, на вас обрушился, да, с какими-то там нехорошими словами, претензиями в ваш адрес. Вот прошло это воздействие, пришло осознание того, что он это сделал, да, что он совершил против вас, ну не побоюсь этого слова, преступление. То есть не имел он никакого права, ни морального, ни этического, на то, чтобы вам это вот говорить, либо в вашу сторону это делать. Стыдно, страшно, но он не знает, что дальше с этим делать. Прийти просить прощения, ну так это ж себя надо не в лучшем свете выставлять. Вот. А он привык держать марку до конца, да, что вот я там просто так не делаю, я там самый честный, справедливый. Ну, вы что знаете своего мужчину, что мне тут вам рассказывать. Вот. Думает, да, как подарком, каким-то поступком, да, вот как мне загладить вину. Не пойдет он на то, чтобы признаться в своей ошибке. Только самый сильный мужчина может попросить прощения. И то, девочки, до последнего будет там бодаться и говорить, ну ты ж меня спровоцировала, либо там, если бы ты, там, да кабы и прочее. Вот. Но вину свою очень сильно чувствует, очень сильно. Прям понимает, что он был неправ, абсолютно неправ. Так, еще момент. Мужчина в чем-то обманул, особенно отыграется у тех, кто в браке состоит. Где-то он гульнул, но не с женщинами гулял, а с мужиками гулял. То есть там где-то они сидели, выпивали, деньги потратил, вам сказал, что нету денег, да, либо там не выплатили, не заплатили, не доплатили. Хотя на самом деле обманул. Вот, деньги потратил на себя, на свои развлечения. Вот. Знает, что был неправ, но, как говорится, не сдержался. Там мужики его просто уговорили. Там друзья, коллеги, ну с кем он там погулял. Вот. Кстати, гулять ему было не в радость, потому что он гулял и думал о вас. Вот прям ваш образ стоял перед глазами с укором. Вот, и он прям, бедненький, аж коробило его от всего этого дела. Знаете как, и погулял, удовольствия не получил, и теперь как перед вами оправдаться, реабилитироваться. А если вдруг вы узнаете, ну это ж скандал будет, это ж, ой, страшное дело. Думает, какой же я дурак, ну зачем я это делала, Господи, ну зачем, ну бес попутал и все.
Вот прям себе клянется, что все это последний раз. Последний раз больше он на такое не пойдет. Очень боится, кстати, что вы об этом узнаете. Реакцию вашу очень сильно боится. Так, еще момент. У кого мужчина был в предыдущем браке, да, вот бывшая какая-то есть. Но он с этой бывшей встречался, девочки. Он с ней встречался недавно. Недавно встречался. Не хотел с ней встречаться, но она его каким-то хитрым образом выманила на эту встречу. Выманила, и он, знаете, как, ну, поехал, время, как говорится, потратил, вот, в очередной раз там с ней разругался, но это как компромат тоже на него идет. Компромат. Угу. Вот эта бывшая женщина, она его совершенно не оставляет в покое, постоянно его дергает. Девочки, у кого у мужчины бывшая, вот прямо обратите на это внимание, не ему надо говорить, а скорее всего этой даме-мадаме надо говорить. Потому что она прям дергает, очень дергает. Но у кого-то женщина, может, вымогает, что просит помощи. У кого-то прям хочет назад его вернуть, да, вот пожила без него, говорит, о, что-то сложно мне без него жить, да, никто меня там не снабжает, не содержит, надо его возвращать. Знаете, вот мне не нравится то, что я вижу, и он тоже, знаете, как это чувствует, что она хочет его вернуть, либо как нажиться на нем хочет. Вот это надо пресекать. Он у вас, конечно, мужчина, но у него тоже есть точки, на которые эта женщина бывшая давит, конкретно давит. Вот. Вы помогите своему мужчине. Вы либо с ней непосредственно поговорите, если вы ее знаете и у вас контакт ее есть, либо с ним поговорите. Так и скажите, что ты мне доверяй, вместе мы с этой напастью справимся. Да? Вот. Я все понимаю, я помочь тебе хочу, мы с тобой семья. Да, нам есть к чему стремиться, двигаться, и давай-ка мы, дружочек, с тобой сообща будем это все решать. Вот это будет правильно, вот это будет хорошо. И он и вину свою чувствовать не будет, и, ну, девочки, будет вам благодарен за такую помощь. Так, что касается вас, что он тут на вас бочку катит, да? Ну, смотрите, вам он простить не может то, что вы, ну, вот прям очень умная. 10 из 10, девочки, ваши все слова, они ж пророческие. Вы вот, знаете, как в теме даже не разбираетесь, либо так где-то сбоку припеку, но вы вот с первого взгляда, с первой мысли, с первого слова в цель бьете, вот прям десяточку выбиваете. И он просто под таким впечатлением, здесь, знаете, вот какой-то прям микс идет. С одной стороны страшно, что женщина такая умная, с другой стороны, а что это она такая умная, да? Она же женщина. И с третьей стороны, ну, завидуют, девочки. Ну, я честно вам говорю, он вам завидует, что вы такая умная, что вы такая смекалистая, что у вас такая развитая логика, что вы, ну, за советом никому не пойдете. Абсолютно не пойдете, вы сама как дом советов. Вот, прям напрягает его это, очень напрягает. Может быть, при каких-то знакомых, при каких-то друзьях вы блеснули своей вот смекалкой, своим умом. И он прям недоволен, девочки, недоволен и говорит, что это она меня так позорит, да, зачем она это делает. Вот, я ж вроде как мужик, вроде не глупый, да, может быть и глупый, но для себя же я не глупый. Вот. И для тех друзей я был не глупый, а теперь я для них глупый. Зачем? Зачем? Вот не понравилось, девочки, не понравилось. Ну, это детские обиды, честное слово. Я такого не понимаю. Другой бы гордился, Господи, в ножки бы кланялся. Говорил, Боже мой, женщина, насколько тебе благодарен, что ты меня выбрала. Дурачка-то такого, да, под крылышко взяла. А этот нет, а этот, смотрите, как напыжился. Ну, глупость. Это глупость, и не берите во внимание. Он еще поймет, как ему повезло с вами. Да, еще оценит ваш ум, остроту вашего ума, оценит по справедливости. Так, еще недоволен. Недоволен вашими какими-то связями, контактами. Но я вижу, что вы очень общительный человек, что у вас обширная зона, скажем так, общения, влияния. Вы, ну, в курсе всех событий практически. Вы очень интересный собеседник. Вы
человек, который не живет там жизнью отшельника, вы общаетесь, вы встречаетесь, у вас жизнь кипит, бурлит. Вот, с родственниками, там, да у вас полно знакомых везде. Вам все рады, вам все улыбаются, всем с вами интересно. Он простить не может, что вы слишком много времени и внимания уделяете другим людям. Вот не ему, а другим людям. Он такой сидит напыженный, такой губы надул, такой он глазки щурил, думает, как же так, что ж такое, а кто же я, почему же она это делает? Да, здесь, конечно, обида немалая, девочки, может высказывать, может уже высказывал, либо еще выскажет. Вот, вы придумайте сразу ему достойный ответ, что прям в лоб, да, и прекратить эту тему. Отказываться от общения с другими людьми не стоит, абсолютно не стоит. Тем более вы такой человек, вы без общения не можете. Так, и еще важный момент, что его обижает, чего он простить не может. Почему-то ему кажется, что вы его до конца не воспринимаете всерьез. Может быть, не до конца ему доверяете. Может быть, не до конца в нем уверены, да, полагаетесь на него. То есть вы лишний раз просить его не будете, если какие-то цели, задачи вы либо сами делаете, либо подключаете людей, которые действительно разбираются в этой теме, то есть профессионалы. Ему это идет прям, я не знаю, ударом ниже пояса. Вот. Ему непонятна цель и ваши мотивы. Кажется, что вы его хотите унизить. Хотя на самом деле, вот как я вижу, вы просто не хотите его перегружать. Просто не хотите. Вы его бережете, вы его, скажем так, лишний раз не дергаете. Вот, если можешь справиться сама делаешь. Если нужен какой-то профессионал, ну так прямо идешь к профессионалу. Что ж человека беспокоить, который особо в этом не разбирается. Вот. А он, видите, как это все воспринимает, как обиду. Поэтому, девочки, лучше поговорите на эту тему, объясните. Вот тут здесь не надо жалеть времени, здесь нужно набраться терпения и все ему объяснить. И чтобы таких обид между вами, в принципе, не было. Поверьте, для здоровья ваших отношений это очень-очень хорошо и полезно. Так, мои милые, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.